Лиса и заяц. Жили-были лиса да заяц. У лисы была избенка ледяная, а у зайца лубиная. Пришла весна красна, у лисы избенка растаяла, а у зайца стоит по-старому. Вот лиса и попросилась у него переночевать, да его из избенки и выгнала. Идет дорогой зайчик, плачет. Ему навстречу собака. Что, зайчик, плачешь? Да как мне не плакать? Была у меня избенка лубиная, а у лисы ледяная. Попросилась она ко мне ночевать, да меня и выгнала. О, ты плачь, зайчик, я твоему горю помогу. Подошли они к избенке, и собака залаяла. Чап-чап-чап, поди, лиса, вон. А лиса им с печи. Как выскочил. Как выпрыгну, пойдут клочки по закоулочкам. Собака испугалась и убежала. Зайчик опять идет дорогой, плачет. Ему навстречу медведь. О чем, зайчик, плачешь? Да как мне не плакать, Мишка? Была у меня избенка лубиная, а у лисы ледяная. Попросила она меня ночевать, да и выгнала меня. Не плачь, зайчик. Я твоему горю помогу. Нет, не поможешь, Мишка. Собака гнала, не выгнала, и тебе не выгнать. Нет, выгоню. Подошли они к избенке. А медведь как зарычит. Поди, лиса, вон. А лиса им с печи. Как выскочил, как выпрыгнул. Пойдут клочки по закоулочкам. Медведь испугался и убежал. Идет опять зайчик. Ему навстречу бык. Что, зайчик, плачешь? Да как мне не плакать? Была у меня избенка лубиная, а у лисы ледяная. Попросилась она ко мне ночевать, да меня и выгнала. Пойдем, я твоему горю помогу. Нет, бык, ты не поможешь. Собака гнала, не выгнала. Медведь гнал, не выгнала. И тебе не выгнать. Нет, выгоню. Подошли они к избенке. Бык как заревел. Поди, лиса, вон. А лиса им с печи. Как выскочил, как выпрыгнул. Пойдут клочки по закоулочкам. Испугался бык и убежал. Идет опять зайчик. Плачет пуще прежнего. А навстречу ему петух с косой. Зайчик, чего ты плачешь? Да как мне не плакать? Была у меня избенка лубиная, а у лисы ледяная. Попросилась она ночевать, да меня-то и выгнала. Пойдем, я твоему горю помогу. Да нет, петух, не поможешь. Собака гнала, не выгнала. Медведь гнал, не выгнал. Выгнал, не выгнал. Тебе не выгнать. Нет. Выгоню. Подошли они к избенке. Петух лапами затопал, крыльями забил. Ку-ка-ре-ку, иду на пятах, несу косу на плечах. Хочу лису посечь. Слезай, лиса, с печи, поди, лиса, вон. Лиса услыхала, испугалась и говорит: обуваюсь. А петух опять: ку-ка-ре-ку, иду на пятах, несу косу на плечах, хочу лису посечи, слезай, лиса, с печи, поди, лиса, вон. А лиса опять говорит: одеваюсь. Петух и в третий раз запел свою песню, и лиса без памяти и выбежала из дома. И стали петух зайчиком жить-поживать да добра наживать. Глубиной избенки.